Как выбрать курсы и не разочароваться от их покупки? В этом видео мы разберемся, что на самом деле нам продают курсы, какие есть правила при их покупке и так ли хороши сливы или это просто потеря времени и денег. Поехали! Меня часто спрашивают, насколько хорош тот или иной конкретный курс, и что лучше выбрать, чтобы изучить дизайн или программирование, что лучше Skillbox или Geekbrains. Кстати, месяц назад эти две компании объединились и большой разницы между ними теперь не будет. Дело в том, что однозначного ответа на ваш вопрос нет. Вот представьте, что из рекламы вы узнали о самом вкусном и ароматном кофе – Kopi Luwak, 8000 рублей за маленькую чашечку. Если кто-то не знает, то это кофе производится следующим образом. Кофейные зерна скармливают очень симпатичным азиатским куницам, и то, что они выдали обратно, и продают за безумные деньги. Если вы олигарх или депутат, что почти одно и то же, и попробовав этого кофе не почувствуете особой разницы с обычным, вы не расстроитесь. Для кого-то это обычные карманные траты на день. Но если вы поверили рекламе, что это какой-то вкусный, невероятный, ароматный кофе, улучшает настроение и меняет вашу жизнь к лучшему, и взяли его на последние отложенные на еду деньги, а то и взяли в кредит, вкус этого кофе разобьет ваши надежды. Это похоже на современные курсы. Туда приходят как новички, так и опытные специалисты. Например, для состоявшегося дизайнера, который уже зарабатывает 100 тысяч рублей, 30 тысяч рублей на небольшой курс – это не такие уж и большие деньги. Он в любом курсе найдет для себя что-то новое, познакомится с преподавателями и в конечном итоге именно он и трудоустроится, а точнее перейдет в компанию с большей зарплатой. А вот новички могут разочароваться. Главный секрет разрекламированных курсов в том, что они все более или менее похожи. Все они написаны на максимально широкую аудиторию, для новичков. Все они сделаны экономно. Что это значит? Берут несколько курсов за пару лет, нарезают их на темы и собирают из этого новые курсы. И так делают почти все школы. Как же купить курс и не разочароваться? Друзья, запомните, не бывает просто дизайна или просто программирования. Между веб-дизайном, где упрощенно говоря делают упор на правильный порядок блоков и текст, и дизайном 3D персонажей пропасть. Для того, чтобы стать успешным веб-дизайнером, не надо уметь рисовать, скорее надо изучать маркетинг и учиться писать тексты. А для создания персонажей в 3D уже не помешает высшее художественное образование, где вы 6 лет будете учиться лепить из глины, ведь процесс 3D-моделирования в современных программах ничем не отличается от лепки, только вместо стека вы будете использовать мышь. Так и в программировании. Кто-то 5 лет учится в Бауманке, участвует в олимпиадах и хакатонах, чтобы стать программистом и разрабатывать нейронные сети. А кто-то называет программистами фронтендеров, которые экспортируют картинки из дизайн-макетов и собирают их на HTML, прописывая стили. Понятно, что между программированием нейросетей и версткой пропасть. Если вы хотите стать дизайнером или войти в IT, вам прежде всего нужно определиться с направлением. От этого и будет зависеть, подойдут ли вам онлайн-курсы или 5-6 лет в университете. Дизайн сайтов и фронтенд – это самые простые направления, где можно учиться и самому, а можно сэкономить время и поступить на курсы. Но не надо ожидать от них слишком многого. Давайте разберемся, что на самом деле нам продают курсы. Чаще всего люди задумываются об обучении под влиянием рекламы. Это и понятно, теперь даже в супермаркет нельзя зайти, чтобы не услышать про легкий вход в IT-профессии. В этой рекламе нам обещают высокооплачиваемую работу и счастливую жизнь после прохождения курсов. И в этом есть небольшое лукавство. Вот представьте классическую рекламу майонеза. В ней вы всегда увидите идеальную семью. Большинству людей нравится этот образ, поэтому счастливая семья по статистике присутствует в каждой 6-й рекламе. Стоп! Опытные маркетологи привязывают ваши мечты к продукту. Продавая нам майонез, фактически они продают нам ощущение счастья. Кстати, об этом написана очень хорошая книга «Взлом маркетинга» Фила Бардена. Если вы хотите понимать, как реклама подсознательно заставляет вас покупать, или сами хотите научиться так делать, очень рекомендую прочитать. Там нет никакой воды, только научный подход.
Так вот, к такой рекламе люди уже привыкли, и никто не расстраивается, что, купив майонез, он не получает желаемых изменений. Никто не пишет «майонез для лохов», «его делают только мошенники», «смешивайте яйца, масло и горчицу только сами, лично» и тому подобное, что обычно пишут о курсах. У меня, правда, есть коллега, дизайнер, который в студенческие годы поверил рекламе средств от пота. Якобы после его использования на тебя станут обращать особое внимание девушки. Он натирался им с головы до ног, как показано в рекламе, и искренне расстраивался, что ничего не получается. Но это скорее исключение. Большинство же потребителей привыкло, что в рекламе традиционных продуктов нам много чего обещают на уровне эмоций, но по факту этого не дают. Курсы же тема для нас новая, и здесь, как и во многом, мы перенимаем американский опыт. Но в Америке все по-другому. Там реклама немного обманывает уже лет 100. И законы на стороне потребителей. Там бесполезно давить на покупателя, чтобы он взял товар здесь и сейчас. Ведь завтра он все обдумывает и вернет деньги. Да, вы не ослышались. За любой продукт, реальный или цифровой, можно вернуть все деньги. Поэтому у них появились уже свои уловки. Например, айфоны не продают, а дарят при оформлении годовой подписки на сотовую связь. Конечно, стоимость айфона входит в эту подписку, но возвращать его нет смысла, ведь по договору он бесплатный. У нас же таких законов нет. Во-первых, менеджер школы сделает все возможное, чтобы вместо реальных денег подсунуть вам другой курс. Но если вы будете настаивать, окажется, что в договоре есть хитрый пункт. Звучит он примерно так. Если вы посмотрели 10% нашего курса, то мы с вас берем 90% денег. Договор написан несправедливо. Поэтому, когда вы покупаете курс, ставки очень высоки. И чтобы не расстраиваться, вы должны знать 3 главных правила. И первое из них – вы сами решились на покупку курса или под давлением? Проверить это очень просто. Волевым решением отложите покупку курса и все обдумайте. Понятно, что курсы будут этому противодействовать. Они обещают 50% скидку, если купить прямо сейчас. Но все это обман. Скидки действуют постоянно, и таймер обратного отсчета никогда не доходит до нуля. Отдельно хочется сказать о так называемых сливах. Это пиратский контент за небольшие деньги. Очень много людей пишет у меня в комментариях логичную на первый взгляд мысль, что можно сэкономить, купить курс на сливах и если понравится, тогда уже брать официальную версию. Друзья, так это не работает. Ведь любой курс состоит из 3 компонентов. Первый – это сам контент, то есть заранее записанные видео. И что греха таить, зачастую этот компонент в большинстве случаев самый слабый. А на сливах вы получаете только его. Зачастую это наспех собранная и пересобранная из других курсов информация, местами уже устаревшая. Поэтому голый контент ничего особо не дает. Купив курс на сливах, вы только потратите деньги, хоть и немного, и возможно вообще разочаруетесь в онлайн-образовании. Второй компонент курсов – это работа куратора. Специалиста, который разбирает ваши домашние задания, мотивирует и отвечает на вопросы. Я сам был куратором, правда, на курсах по YouTube, поэтому знаю, о чем говорю. Работа с куратором очень важна. Он может подробнее объяснить сложные моменты, а если в самом курсе что-то устарело, дать обновленную информацию. Я понимаю, что все хотят максимально понятные, емкие видео на самом курсе, но qua est vita. Когда я был куратором на курсах по YouTube, частенько была следующая история. В домашнем задании просят определить целевую аудиторию канала и собрать 20 конкурентов. А ученик писал: аудитория все, кому это интересно, и парочку конкурентов. И мы, как кураторы, еще раз объясняли важность этого задания и пытались добиться его выполнения. К сожалению, на 100% домашку выполнял буквально 1 ученик из 10. Тут надо понимать, что процесс обучения он двухсторонний. Вы одновременно и ученик, и клиент. Хороший куратор будет вас направлять, но прямо сильно настаивать он не будет, потому что вы платите деньги. Поэтому очень многое зависит от вас, от вашей цели и мотивации. На курсах нет ограничения на количество задаваемых вопросов, поэтому мотивированный ученик узнает от куратора гораздо больше, чем есть в самом курсе. Поэтому второе правило покупки курсов – поймите, дают ли вам они энергию или забирают, есть ли у вас достаточная мотивация.
Без мотивации большинство курсов вас как-нибудь дотянет до диплома, но вряд ли вы сможете после этого найти работу. И третий, условно назовем его компонент курсов, это знакомство, нетворкинг или, как говорили раньше, кумовство. Многие специалисты ищут работу на специализированных сайтах вроде HeadHunter. Прямо сейчас на нем 415 вакансий для UX/UI дизайнеров и почти 6000 UI/UX дизайнеров ищут сейчас работу. У HR-специалистов просто не доходят руки отвечать на все отзывы, да и такие сайты они открывают в последнюю очередь. У меня есть видео, кого ищет РЖД за 240 тысяч рублей. Так вот, РЖД искала дорогого дизайнера на Лепре. Это такой закрытый олдскульный коллективный блог с шутейками, где часто сидят дизайнеры и программисты. Специалистов чаще ищут по знакомствам, через профильные форумы или на Фейсбуке пытаются перекупить тех, кто даже и не думал о смене работы. Новичку очень сложно пробиться и привлечь к себе внимание, а курсы – это один из способов наладить личный контакт с реальными работодателями. И в конце – третье правило покупки курсов, которое поможет их успешно закончить и не разочароваться, звучит так: используй силу момента. То есть, если вы хотите узнать что-то новое просто так, ради расширения кругозора, на всякий случай, немного подучиться, то это плохие цели, они не дадут мотивации. Цели надо ставить конкретно. Например, увеличить свой доход на 50% или сменить профессию до конца года. И только тогда курсы будут эффективны. В моменты сомнений, которые обязательно возникнут, вы будете вспоминать о своей конкретной цели и действовать. Вы будете активно общаться в чате, задавать множество вопросов кураторам и знакомиться с работодателями. Спасибо, что досмотрели это видео до конца, подписывайтесь, и мы с вами увидимся совсем скоро в новом видео. Всем пока!